Это Лариса Гузеева. Пока ваша судьба где-то прохлаждается и не торопится, мы отправимся искать ее сами. Маршрут построен. Вы сошли с маршрута. Я говорила, не надо сюда поворачивать. Вы сошли с маршрута. Маршрут построен. Вы вернулись на прежний маршрут. С вашими темпами, я думала, мы уже не доедем. Но вы умеете удивлять. Маршрут построен. Продолжайте двигаться прямо.